Проверим, сможете ли вы угадать, правда это или миф. Если утеплить только стены, балкон действительно станет теплым. На практике большинство ошибок случается именно из-за частичного утепления. Реальный результат дает только грамотное утепление пола и потолка вместе со стенами. Холод почти всегда проникает и снизу, и сверху, а не только через стены. Напишите в комментарии «балкон», если хотите разобрать еще несколько мифов и получить пошаговую инструкцию, как утеплять балкон без лишних затрат.